А но не... ну, а если кто-то э, может нотировать и написать короткий summary, потому что я сегодня фильм просто не могу записать. Да, в связи с камеры, я не знаю, звонят, но они еще пока что опаздывают, не знаю, по каким причинам, но люди пока что опаздывают. А вот есть фиксация? А, да, есть фиксация, хорошо, да. да. Чем так? больше будет фиксации, тем на самом деле это лучше. То есть просто все сбрасываем, даже под архивом там нормально. В принципе, то есть вторая вещь, что нужно какой-то секретарь, чтобы в конце у нас был хотя бы какой-то документ хотя бы, то есть не краткое содержание, как говорилось, не утвержденное постпад а утвержденное прямо непосредственно заседание. То есть тезисное, утверждается вещи. Хорошо, потом тезисы оглашаются, мы принимаем или не принимаем эти тезисы, чтобы не было просто каждый, никто не писал, что хочет и как хочет, собственно, протокол. Или... Нужен кто -то, кто -то Документы для экспертизы, были хотя бы подобие легитимной силы. Хорошо, все мы обязательно взводим в Министерство. Хорошо, да. А вы можете даже представить? Да, а? yep. <balance> Антон Гаук, фотограф и Просто хороший человек. Антон Гаук. Существенный ответ. Антон... Гаук. g a u А снимает кто в офисе сегодня? Аскольдова мистерская студия. Игорь Миняйло. Игорь Миняйло. Игорь Миняйло. Фейсбуке. Вчера мы основные питание, даже не питание, но мы договорились про том, что мы сейчас... Так, меня зовут Лариса Беликова. Цій робочій групи і на даний момент займаємося випрацьовування е, е, такого органу, що буде називатися е, Агенція сучасного мистецтва, яка в будь-якому разі чи продовжується, е, струтура, яка не буде Міністерство культури, чи в кращому випадку взагалі в реструктурації, де будуть різні агенції. А, і, Поки що перепрацьовуємо саме, чим буде, як ця агенція буде структурована, які її будуть функції, які саме потреби для сучасного мистецтва, як вона буде обслуговувати сучасне мистецтва. І таким чином також є важливий такий момент, як це сказати, що якщо... Раніше, як Міністерство культури працювало, працювала така традиція імітації весь час імітації культури і цієї чопливості, як начопливості звітності. Щось робити, щось заради того, щоб звітувати за неї. Як ця робота нашої агенції може забезпечити? реальну, реальну роботу створення сучасного мистецтва, реальну роботу в сфері сучасного мистецтва. Може, якщо я щось забула, то... Бо ну, ми вже маємо, вчора якісь конкретні були пропозиції щодо наших, щодо наших потенцій тем для розмови. Ми можемо продовжувати їх або, або зараз Вчора говорили, от одна пропозиція була про експертну раду, а, і питання, як ця експертна рада буде працювати, чи вона буде внутрі цієї агенції, чи вона буде якась зовнішня група, а, є технічне питання, чи вона буде фінансуватися, якщо так, яким чином а, тут є ну, питання теж про програми. Експертна чим буде займатися ця експертна рада? Вона буде, чи вона сама випрацьовує програму, чи вона буде тільки вже розглядувати якісь конкретні пропозиції, якісь якісь інші приходження? Так що от два ми не ще не й ми цього ще не обговорювали. на не условия, чего она будет на, на зміні добровольчих засадах на что mm -hmm. mm -hmm. Смотрите, еще есть такой серьезный вопрос, поставлен был неоднократно на самом деле в Фейсбуке, мне mm -hmm. просто закидали сообщениями, это вопрос региональных представительств. Mm -hmm. Вопрос достаточно важный. собственно, почему я придется к э, созданию технической группы, поскольку большое количество людей из Харькова, из Одессы, из Львова, из множества других городов довольно агрессивно сейчас, ну не тоже агрессивно, они просто не совсем желают, как бы, скажем, формировать вот наши метрополии, и чтобы все решалось только в метрополии, пока не соберут, конечно, на своих региональных представителей, чтобы привезти сюда. На это идет время, времени у нас мало, возможно, это технически обеспечить с Я хочу спросить, что выступил с предложением, чтобы, опять же, не централизовать варианты работы и ДТП, они могут самоорганизоваться и уже координироваться вместе с этой группой. А вот это мало что знать. Можно еще Галк. То есть надо решение группами написать или как? Да, да, да. Я забыла еще и Я в того, что сказал Виктор. Дело в том, что нужно каким-то, вот кто бы за это взялся, да, может чтобы донести до да, этих людей, которые жалуются или там настаивают на делегировании, что это не съезд народных депутатов, совершенно самоорганизованная история, которая на самом деле ничего не решает. Там все боятся, что здесь в Киеве кто-то что-то решит. Мы тут наверное, ничего не решаем, извините. Кто-то думает, что мы сейчас решим, а, и все случится. А Это почему не так. решать, интересно, я не понимаю, так, что... так? а зачем тогда вообще собираться, если ничего не решать? Что, чтобы выработать некую структуру, чтобы была готовая некая структура, которую потом навязывать то ли министерству, то ли... да решение, да, о структуре, мы тут если решение принимаем, то только о структуре. Да, я с удовольствием понимаю решать, когда ребята из э, Харькова, там, Запорожья, Львова возьмут свои рюкзачки и поедут сюда. И когда здесь сядут все круги, пока нас мало, и мы э, это части случайные, да, когда сядут все круги, каким-то образом, каким-то образом это разрастается, живет, и живет да, вот когда это в это включится, вот приходил вчера Танюк, я веды мне творческий с нами контактировал, да, вот когда еще, еще две недели назад в принципе и, так, и таким образом это заполнится а именно э, э, вот таким бонусом, который будет вынужден все решить. Я еще продолжу только У -у -у. то, что окей, залог безопасности этого, это, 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 это то, что здесь не только там собрались именно э, художнички, именно узурпаторы власти, тут и бандуристы, и и все-все-все-все, поэтому это касается всех. И за счет этого сюда придут те, кто, кто будет э, вынужден приходить именно сюда. Возможно, и смысл в скайпе, если нет. А у нас есть а возможность ее организовать? А, вот это, кстати, вот и вопрос.